Уважаемые друзья, у нас еще одна новинка. Что? Опять? Необыкновенно красивый камин в современном стиле. Очень классный, такой вот какой-то орган, можно сказать, в хай-тековском исполнении. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Называется он Бруклин. Как обычно, под видео будет ссылочка на данный камин, показываю пальчиком внизу там, да, и на все камины из этой серии. Мы их делали размером от метра до 2 метров в длину. Сколько? 36. И вот теперь мы, как обычно, решили психануть и сделали аж целых 2,40. Соответственно, и очаг установили сюда максимально большой. Это 60 дюймов. Здесь он, как вы видите, с эффектом пылающих кристаллов. То есть там под стеклышком лежат кристаллики, как льдышки битые. А бывают очаги с дровами. Подробности тоже смотрите внизу, там под видео. Не забудьте по поводу нашей очередной новиночки поставить вот такую вот штучку. Лайк называется. Конечно же, не забудьте подписаться на канал. Почему? Это потому что подписчикам мы делаем хорошие скидки. На сегодняшний момент скидка составляет 10%. При такой стоимости это, конечно, существенно. Кто не видел вот предыдущие камины серии Бруклин, значит, тем показываю секрет. Да ладно, да ладно. Секрет находится в торце камина. Нажимаете пальчиком, дверка отскакивает, и получается у нас такой секретный шкафчик. Да, видите, он очень глубокий, там вот книжку мы специально положили, чтобы можно было понять, там сантиметров там 60, наверное, туда в глубину идет, да? Закрыли, и практически ничего не видно. Ну и, конечно же, особый шарм придают вот эти вот эффектные накладки, да, которые сами по себе разные, да, это вот широкая и две поменьше. Здесь у нас камин в двухцветном исполнении. Основной корпус камина это натуральный дубовый шпон, он так и называется, классический дуб, ничем не колерованный, только в прожилочке, в структуру дерева, да, вот если посмотрите, нанесена темная патина, которая нам эту структуру красиво показывает. А накладки эффектные, это тоже шпон дубовый, только покрыт черной эмалью. Очень такое необычное современное сочетание. Вот обратите внимание, тут образовалась кучка из похожих цветов, да, вот маленький настенный камин, вот большой классический камин с такой вот там дыркой внизу для дров, да, вот большой настенный камин, и все они вот в таких примерно цветах, да, модные цвета. Черный есть? Есть. Лакированный есть? Есть. Черный верх, белый низ есть? Есть. Белый верх, черный низ есть? Есть. Вы можете выбирать любой цвет, который хотите. Если сомневаетесь в выборе цвета, присылайте фотки своего помещения, фотографии своей мебели, дверей и так далее. И мы вам подскажем, подберем. А что, так можно было, что ли? Как обычно, там же внизу будет мой телефон. Как обычно, зовут меня Антон. Как обычно, трубочки беру с 8 утра до 9 вечера. Звоните, пишите. Все мы с вами обсудим. Мама дорогая? Нет, Что? это из министерства. Из министерства. Да-да? Длину, высоту, ширину, все ваши параметры и сделаем. Такой замечательный у нас сегодня еще один камин из серии Бруклин. Звоните, пишите. Ждем ваших заказов. Всего доброго. Ты заходи. Если что,